уже пару недель не была на улице. Реально? Я на улице уже пару дней, тут довольно холодно. В смысле? Заходи внутрь. Но я кошка-девочка, я живу снаружи. Я будто чувствую себя уличной кошкой сегодня. Ты просто отыгрываешь аниме-девушку. Почему я не могу просто жить своей мечтой? Мам, давай, ты не кошка. Она говорит, что я не настоящая кошка-девочка. Я что ли злодейка за отрезвляющие слова? Ты, может, еще хочешь картонную коробку? О, можно мне картонную коробку, О, Филиана? боже. Мы можем себе это позволить? Воу, как долго служат эти картонные коробки? Если ты поставишь картонную коробку снаружи, она промокнет. О, нет, я ненавижу быть мокрой. Блять.